Gagavuziyalıların təcəyyub olunurlar işi zin zonada da COVID-19 xəstəliyinə baxaraq, amma baravar bundan ədil lazımdır, qoralları eləniitmə. Sülüdə Komitatsiya Sağlık Mərkəzinin uzmanı Tatyana Avramova. Заболеваемость колголузии и коронавирусной инфекции за неделю с 7 ноября по 14 ноября составила 143 новых случая, из которых в Камрадском районе 64 новых случая, в Чадрунском районе 39 новых случаев и в Вулканерском районе 40 новых случаев. Бакараксая я белю не не зона да булнер лар белю сабалары турунчу зона зона Дарма находится в красной зоне, это единственный населенный пункт. У нас Буджак в оранжевой зоне. Кирсова в оранжевой зоне, Копчак в и светлой Светлый в оранжевой зоне. В желтой зоне у нас село Чок Майдан, Гайдары и все. Калан яшаем еще ешіл зонады барабар бұнынан инсаннар істемерлі койма Татьяна Аврамова. За прошедшую неделю было провакцинировано 527 человек по Гагаузии, что составило 0,3%. За этот же период, например, в Кишиневе было провакцинировано 6582 человека, что составило 0,8% за неделю. Медиклер хипса Айля, Валентина В основном медицинские работники, где коллективы вакцинированы от 100 до 95 процентов. Это школьные и дошкольные учреждения, где вакцинированы по 70-80 процентов. В некоторых коллективах 100 Это административные учреждения, где, допустим, как наша райадминистрация, 100 стопроцентно вакцинированы. Бюнкю Гюн Гагаузи да больницы лерда доксан пациент <говорит> был нерла ирми беши он нерда зор дурумда сюлид Валентина Филева. Единицы, единицы, кто заболел где-то через 3-4 месяц после оконченной вакцинации. Пандемия на и учусь и лебешки и ульдую коронавирус тан Гагаузи